Это вечерние новости. Студия Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Якутия получит дополнительные средства в рамках проекта сохранения лесов. Сколько якутян уже побороли COVID-19 и как долго восстанавливается организм после коронавируса? Подробности через несколько минут. До старта считанные дни, как Якутия готовится к началу отборочных соревнований WorldSkills 2020. Борьба с огненной стихией продолжается в Среднеколымском районе. Минерализованную полосу расширяют у лесного пожара близ села Сватай. Привлечены более 70 человек и 6 единиц техники. Об этом сообщил замглавы района Руслан Гаврилев. Он добавил, что на очаге рядом с селом Алека-Кёль огнеборцы продолжают рыть противопожарный ров. Там трудятся 60 человек, в том числе 20 работников аэромобильной группы МЧС. Также идет тушение возгорания на территории села Эбях. Проект сохранения лесов позволит выделять деньги регионам страны поэтапно до 2024 года. Эти средства пойдут на приобретение лесопожарной техники. Об этом рассказал начальник управления охраны, защиты и воспроизводства лесов Федерального агентства лесного хозяйства Михаил Козлов. Он также отметил, что средства, дополнительно выделенные Якутии из Резервного фонда России для борьбы с лесными пожарами, речь идет о 480 миллионах рублей, дадут возможность более оперативно обнаруживать очаги и принимать меры по их ликвидации. 57 новых случаев коронавируса выявили в Якутии за последние сутки. Больше всего заболевших в столице региона – 47 человек. Также новые случаи зафиксированы в Мирнинском, Хангаласском, Амгинском, Верхневилюйском, Горном и Мегино-Кангаласском районах. Один пациент с коронавирусной инфекцией скончался. По словам заместителя руководителя регионального оперштаба Ольги Балапкиной, ситуацию удалось стабилизировать в промышленных районах Якутии и не допустить роста числа заболевших. Однако сейчас опасения вызывают отдаленные районы республики. К сожалению, в районы начало уходить, в том числе и в отдаленные населенные пункты, потому что даже подконтрольный приезд туда ребятишек, которые приезжают на лето, а также непосредственно сейчас в сельхозпору, соответственно, работников сельского хозяйства, дает возникновение новых таких вот очагов, в том числе и в дальних поселениях наших сельскохозяйственных районов. Второй волны коронавируса в России не будет. Такое мнение высказал первый зампред комитета Госдумы по образованию и науке Геннадий Онищенко. Он пояснил, что коронавирус может циркулировать внутри России предстоящей осенью и зимой наряду с другими возбудителями острых респираторных заболеваний, но не более того, так как высокий популяционный иммунитет уже сформирован. Также Геннадий Онищенко добавил, что необходимость тотальной вакцинации россиян отсутствует, а вот прививку от гриппа делать нужно. 94% пациентов с коронавирусом в Якутии выздоровели. По этому показателю республика занимает второе место в Дальневосточном федеральном округе. Как долго восстанавливается организм, где пройти реабилитацию и кому она показана в первую очередь, выясняла Юлия Великодная. Иван Степанов называет нынешний период своей жизни постковидным. Его выписали из больницы, но организм еще ослаблен, и ему предстоит длительное восстановление. О недавно перенесенном коронавирусе напоминает одышка. Занятия спортом даются непросто, и после долгих разговоров чувствуется, что не хватает воздуха. Само собой, я не чувствую себя так, как чувствовал до заболевания. И сейчас одышка, она в любом случае есть. Я сегодня для того, чтобы начать восстанавливать свой организм, начал заниматься пробежкой. И чувствуется, что легкие, они действительно поражены, получили большой удар. И пока я не вернулся, я чувствую, что мой организм еще не готов к сильным нагрузкам. За всеми этапами лечения Ивана следили подписчики в Инстаграме. Капельница, осмотр врача и обследование на компьютерном томографе. Мужчина вел блог из обсерватора, записывал видео процесса выздоровления. Я думаю, что я делался еще легко. Форма болезни протекала несложно, в легкой форме.
И во время лечения, несмотря на то, что у меня было КТ-3, сложная форма, заболевание легких, я себя хорошо чувствовал. Но это за счет лечения, за счет сильных антибиотиков, и за счет нахождения в пульмонологии. Коронавирусное поражение легких сильно отличается от обычной бронхопневмонии, и традиционные подходы к реабилитации этой категории пациентов неприменимы. В Абалахском центре Нижнего Бестяха открывается отделение реабилитации для перенесших COVID-19 на 30-40 койко-мест. В первую очередь он рассчитан на пациентов, переболевших в тяжелой форме. Рекомендация, конечно, начинать медицинскую реабилитацию именно с интенсивной терапии при достижении стабилизации состояния пациента. В центре у нас будут, согласно этим методическим рекомендациям, которые выпустил Союз реабилитологов, это лечебная физкультура в основном, физиолечение, механотерапия, массаж и так, все упражнения, так как у нас теплое время года, мы можем это проводить на улице. Наибольший процент жителей, справившихся с COVID-19 в Чукотском автономном округе – 96%. Якутия находится на втором месте – это 94%. На третьем месте – Забайкальский край, где коронавирус победили 89% от общего числа заболевших. Юлия Великодная, Евгения Хлопков, Якутск. Почти 260 случаев укуса клещами людей зарегистрировано в Якутии. По всем из них необходимые профилактические мероприятия проведены, в том числе введен иммуноглобулин против клещевого энцефалита. В регионе зафиксировано 4 случая заболевания клещевым боррелиозом, 3 в Нерюнгринском районе и 1 в Вилюйском. Роспотребнадзор напоминает, что для защиты от насекомых необходимо использовать отпугивающие средства – репелленты, которыми нужно обрабатывать открытые участки тела и одежду. В случае присасывания клеща необходимо обратиться за медицинской помощью в поликлинику или в травмпункт по месту жительства. Жители Мирнинского района стали чаще попадаться на уловки интернет-аферистов. Проблема дистанционного мошенничества в районе актуальна уже на протяжении нескольких лет, однако в этом году число жертв подобных преступлений достигло максимума. Причем вымогателям удается похищать довольно крупные суммы. О новых видах мошенничества Марфирина Алексеева. Самым распространенным видом мошенничества являются звонки псевдосотрудников банка. «Ваши деньги в опасности», говорят злоумышленники, обращаясь к людям по имени и отчеству. На что перепуганные граждане добровольно выдают личные данные и все пароли. На сегодняшний день распространенным является мошенничество через объявление о продаже. В сети интернет я искала квартиру для покупки в городе Мирном в связи с переездом. Наткнулась на подходящее объявление. Так как цена указанного объявления была для меня выгодной, я решила связаться с продавцом через мессенджер WhatsApp. Продавцом оказалась женщина, она сразу же мне ответила, после чего я перечислила ей сумму предоплаты. На моей просьбе показать квартиру она переносила встречи или говорила, что занята, после чего перестала отвечать мне на звонки и сообщения. Еще один печальный случай. 2 613 000 рублей жительница Мирного перевела иностранцу, якобы военному врачу, с которым познакомилась в соцсетях Instagram. Виртуальный ухажер обещал переехать в Россию, жениться и построить больницу. Он будто бы получил премию и готов отправить огромную сумму денег почтой на домашний адрес потерпевшей. У меня был небольшой кредит в банке, я пошла, сделала рефинансирование. Все это время мы переписывались каждый день в течение 2-3 часов утром и вечером. Этот человек, с которым я познакомилась, очень просил, что как только получите груз, я все ваши долги оплачу. В общем, я пошла, взяла еще один кредит, отправила еще деньги. Потом мне пришло сообщение еще, что мне нужно еще заплатить 700 000, но у меня уже негде было брать их. Такой вид мошенничества, да, вот по России, он же распространенный, да. А вот на территории Мирного таких преступлений ничего не было, чтобы люди переводили мошенникам деньги именно вот после знакомств в социальных сетях. Если в случае с продажей квартиры мошенница оказалась жительницей города Мирного, поймана и понесет наказание, то в остальных случаях отыскать мошенников сложно, чаще практически невозможно. Противостоять аферистам можно. Необходимо быть внимательным, проявлять здравомыслие и бдительность. Марфирина Алексеева, Артем Алексеев, Мирный. Новый детский сад в Ленске откроет свои двери в ближайший месяц. К этому времени дошкольное учреждение получит образовательную лицензию на осуществление деятельности.
Об этом сообщила замглавы Ленского района Нина Евстафьева. Детский сад «Теремок» и его подразделение «Детсад Аленка» уже переехали в новое здание. Сейчас коллектив готовится к приему детей. В дошкольном учреждении на 315 мест есть отдельный медблок, большая кухня, спортзал, музыкальный зал, компьютерный класс, просторные коридоры. Это самый большой детский сад в Ленском районе. Напомню, строительство объекта началось в 2016 году в рамках государственно-частного партнерства. Между тем, 19 миллионов рублей выделили на ремонт школ и детских садов в Якутске. Эти деньги пойдут на замену старой электропроводки в учреждениях системы отопления и канализации. Например, в 26-й школе рабочие меняют электропроводку в пищеблоке. Также в школе построили новое крыльцо. А в трехэтажном детском саду номер 82 полностью поменяли систему отопления и канализацию. Таких объектов более 10, и к новому учебному году все работы должны быть выполнены. У нас ремонтные работы ведутся на 12 объектах образовательных учреждений. Да, то есть это 5 детских садов, 5 школ и 2 объекта доп. Образования. На общую сумму около 19 миллионов. На некоторых объектах сейчас ремонтные работы уже заканчиваются, а в целом мы все объекты должны закончить до 18 августа. Проект туристического кластера «Лена» в Хангаласском районе прошел финал престижного всероссийского конкурса. Победа позволит реализовать такие стратегические задачи, как строительство гостиниц, создание и развитие объектов транспортной и культурно-развлекательной инфраструктуры в населенных пунктах, расположенных рядом с Ленскими столбами. На втором этапе конкурса команда примет участие в акселерационной программе Агентства стратегических инициатив и продолжит доработку проекта. Затем он снова будет передан на рассмотрение жюри. Победителями конкурса станут лишь 10 проектов со всей страны. Их объявят 16 октября. Якутия готовится к старту отборочных соревнований WorldSkills 2020. Старт будет дан 1 августа. Об особенностях этого года и о том, как идет подготовка к соревнованиям во время пандемии, расскажет Агафья Гоголева. Мероприятия WorldSkills будут проходить с соблюдением всех санитарно-эпидемиологических требований. Во время работы участник соревнований будет находиться один в отдельном кабинете, оборудованном видеокамерами для трансляции. За происходящим будут следить эксперты из разных точек России. 28 участников, потому что некоторые компетенции там командные. Есть категория там юниоры, это школьники, есть категория молодые профессионалы, это в основном студенты профессиональных образовательных организаций. А если говорить про географию, это основная часть город Якутск, профессиональные образовательные организации, также Покровск и Нерюнгри. В Якутске пройдут на очень многих площадках, так, колледж связи и энергетики, промышленный техникум, коммунально-строительный техникум, финансово-экономический колледж, Якутский технологический техникум сервиса. Вот на таких площадках наши молодые профессионалы будут показывать все свои навыки, все свои способности на таком современном оборудовании, да, в соответствии с которыми оснащены уже на сегодняшний день многие наши колледжи. Участники отборочного соревнования, студенты торгово-экономического колледжа Саина Яковлева и Сергей Павлов, представят совместный проект «Лайки-тур». Ребята продвигают экскурсионные туры на собачьих упряжках. Лайки-тур дословно переводится как «катание на собачьих упряжках». Мы предоставляем услуги катания на собачьих упряжках. Летний – это док-трекинг, также частные уроки, фоторепортаж и фотосессия на базе отдыха «Ленские зори». Ребята планируют зарегистрировать совместное дело и расширить предоставляемые услуги. Катание на собачьих упряжках – это одновременно очень древний и в то же время новый вид проведения досуга. А для иностранных гостей ездовые собаки остаются экзотикой. Якутия – суровая северная природа. По словам организаторов, победители отборочных соревнований WorldSkills войдут в состав сборной республики для участия в финале 8-го национального чемпионата, который также пройдет в дистанционном формате. Ранее по поручению президента России Владимира Путина в стране создали автономную некоммерческую организацию по развитию движения WorldSkills в России. Организация содействует выбору профессии гражданами и повышению квалификации кадров, в том числе путем организации российских и международных соревнований по профессиональному мастерству. Агафья Гоголева, Григорий Николаев, Якутск. Наши корреспонденты продолжают следить за развитием событий. Оставайтесь с нами.